Видел у вас такие есть шапки яйхонские, русских царей, ну так называемых московитских царей, московских. И там вот это шапки парадные, шлемы классные, красивые, там шлем этого Невского, то есть Михаила Федоровича, Алексея Михайловича, Ивана Грозного. Там. Так арабская вязь на этих всех шлемах. Вот понимаете, вот Просто непонятно. Арабская авиаська еще из Корана цитаты. Цитаты с Корана, вот. Ну почему на шлемах? Шлеми, э, я Древні, Древняя цивилизация, арабская, да, що а что такого? Весь мир, весь мир практически захватил. Ну, уж Азию с Европой. Ну. И, Мос половину, и Московию захватила. На этих шлемах, понимаете, есть, например, Ивана, угу. Ивана IV, то, что грозный ваш. Там написано «Шлем Ивана Васильевича». А он нормальный, кириллица и все как положено. По идее, можно угу. было бы еще написать с Библии там какую-то цитату, потому что он же как бы православный князь. А там арабская вязь, и там написано «Аллах Мухаммед».